Ну что, приятно, наверное, давать комментарии после таких матчей. Один-один дома, возможно, и вы не очікували такой развязки в чердницах. Ну да, мы ставили, старались как бы забить быстрый гол, у нас так получилось, и потом уже стало легче, потому что хозяев нужно было забивать уже обязательно. Поэтому, поэтому как бы, Это все... да, поэтому как бы, ну ребята молодцы выдержали. Хочу отметить, что нам противостояла очень хорошая команда, обученная и слаженная. Но хорошо, потому что мы еще раз повторюсь, что мы забили первый и В Вдома, наверное, вы были не задоволены, Да, как... да ну опять же скажу, что дома у нас еще и моменты были, которые мы не реализовали. И обидный пенальти, один-один было, если честно, страшновато ехать на влез. Слава богу, что все так случилось. У вас дуже Позитивний фон для виступу у фіналі Чотирьох зараз. Будемо старатися. Будемо старатися, сподіваюся, що буде все добре. В вашій команді, ну, можливо, у двох, але ви більше знаєте свою команду. Наскільки ви вважаєте виправданим цей експеримент з чемпіонатом Ю-19 і наскільки ви вважаєте, що багато гравців з цього чемпіонату можуть стукатися і закріпитися потім в командах майстрів? Ну, я думаю, что это очень огромный э, шаг и большой плюс, то, что этот чемпионат создали. Потому что ребятам нужно где-то играть. Переход от юношеского футбола к взрослому, он, его как такого не было. Да, в высшей лиге было Ю-19, но есть очень много ребят, которые здесь в нашей лиге достойны, скажем так, э, пополнить ряды команд хорошего уровня. Поэтому это очень, очень, очень хороший эксперимент. Надеюсь, что он закрепится. Удачи вам. Спасибо. Спасибо. Всего доброго.